Итак, это тренажер Swenson Body Lab Comfortline Evo. У меня скрипела педаль. Педаль, сначала казалось, что скрипит правая, но в итоге оказалось, что скрип идет с левой стороны. Я скинул кожух основной, там, в принципе, ничего сложного, просто саморезом скинул обе педали. И здесь получается, что вот вместе сочленения вот этого декоративного кожуха пластикового и педали, он терся вот там вот саму педаль и вот издавал скрип. Я ослабил 4 болта, которые крепят этот кожух к крестовине. И получается так, что если вытянуть этот кожух чуть-чуть наверх и закрепить, то перестает упираться в этом месте, трение проходит и скрип пропадает. Сейчас соберу все обратно и проверим. Итак, тест после подтяжки кожуха. Никаких посторонних шумов. Крепление в кожухе довольно простое. По углам здесь и у самой ножки располагаются длинные стяжные винты. А здесь и здесь снизу располагаются саморезы, которые притягивают сам кожух к корпусу. Соответственно, скидываем все эти 7 винтов, они все скидываются с левой стороны, и также 2 стяжных винта есть под вот этим вот кожухом. Также с правой стороны тренажера зеркально располагаются саморезы, которые притягивают кожух вот здесь вот снизу 2 и 1 в центре здесь. То есть получается с левой стороны у нас 7 винтов, с правой 3.